Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати Марія Максакова, колишній депутат Російської Держдуми, всесвітньо відома оперна співачка, успішний блогер. Разом з нами у цій порі. Марія, приветствую вас, рада видеть. Я також дуже рада вас бачити, Олена, і також я вітаю також всіх наших глядачів. Ну что ж, будем анализировать. Знаете, очень много таких знаковых, наверное, каких-то событий за эту неделю произошло, которые тех, кто не владеет ситуацией, да, вот не понимает, что происходит внутри, какая она внутриполитическая жизнь в России, легко бы растерялся. То есть, с одной стороны, на фоне вот этих вот прогнозов Соловья о том, что Путина нет, двойник Васильевич сейчас активную, бурную медийную деятельность развивает, Роспропаганда активно демонстрирует Путина. Значит, то он едет в Ростов-на-Дону после своей поездки в Казахстан, то посещает детскую больницу. В то же время активизируется Патрушев. И в его одежде, в его каких-то намеках все пытаются понять, что же вообще с российским диктатором, верить ли Валерию Соловью. Выходит Валентина Матвиенко, и вроде бы ничего не случилось, войны нет. Говорит о том, что России для полного счастья не хватает Министерства счастья. Вот как это все понять? Соединяется ли оно в какую-то общую концепцию? Что сейчас происходит в России? Какова она, вот, политическая жизнь, политические настроения? На мой взгляд, как раз это очень хорошо характеризует разброд и шатание. Если бы действительно была какая-то общая канва или, допустим, как скажем, стратегия, этим они вообще никогда не отличались, то тогда бы, конечно, нас не удивляло бы такое количество разнонаправленных действий. Знаете, лебедь, рак и щука. Что можно сказать про, допустим, Валентину Ивановну и министерство так называемое, ну, я даже думаю, даже не так называемое, а просто откровенное министерство несчастья. Знаете, она, наверное, себя счастливой чувствует, когда превращается в персонажа, великолепно сыгранного когда-то Дэнни Де Вито. Она не поворачивается, у нее уже какой-то, мне кажется, даже горб счастья, вот этот вот головогрудь счастья. И, в общем-то, ее эти прозвища, напоминающие, так сказать, о ее бурном прошлом, связанные со стеклотарой или даже с какими-то красными трусами счастья. Вот эти все ее взгляды на эти эмоции, то есть они всегда, видимо, у нее под каким-то допингом эти эмоции, когда она наконец-то попадает в эту иррациональную какую-то свою такую, как бы это сказать, астральную, вымышленную реальность, и там вот под этой эйфорией или даже в экзальтации, видимо, испытывает эти кратковременные эпизоды, когда она забывает о том, как заждались ее в Гааге, когда она забывает о том, сколько она принесла несчастья на землю, где когда-то, между прочим, родилась, не будем забывать, что она уроженка Шепетовки Хмельницкой области. Вот, наверное, для того, чтобы заглушить в себе остатки, я уже не говорю про совесть, это с их точки зрения рудимент, но даже здравого смысла, вот, наверное, приходится употреблять какие-то огромные дозы неких веществ, приближающих, видимо, ее опять-таки, пониманию счастья. Не будем забывать, что они, между прочим, переформатировали когда-то это министерство. Оно было когда-то, по-моему, налоговым ведомством или при МВД чем-то. Но в итоге у них возник этот госкомдурь, то есть госнаркоконтроль. Вот эта госкомдурь, она, конечно, явно совершенно смотрит не просто сквозь пальцы, а отвернувшись прям-таки в другую сторону, наблюдает какие-то процессы, потому что то, что в действительности там удавалось, например, зафиксировать несколько лет назад журналистам, когда они с салфетками прошлись по зданию Госдуры и обнаружили там ту самую дурь в больших количествах на этих салфетках. И то же самое можно сказать о самом пьющем и разлагающемся ведомстве, то есть подведомственной ей богадельне Совете Федерации, то там они просто разминаются, так сказать, с утра петрушечкой, как они называют
ласково вино Петрус за энное количество десятков тысяч долларов за бутылку. Причем, что взятки им тоже носят бутылками, и они себе даже закачали какую-то программу, чтобы сразу, наведя на этикетку, можно было посмотреть, не продешевляют ли они, принимая какой-то там дар от соискателей разных подачек и раздач кусочков счастья из этого, значит, из этой богадельни. Причем надо сказать, что вся путинская, так сказать, вот эта иерархия или вертикаль, она как раз-таки на несчастье российского народа смогла построить свои вот эти вот действительно островки ими, так сказать, коррупционно понятого счастья. И, в принципе, уже поговорили о Валентине Ивановне, авторе вот этой идеи. Причем я уже не первый раз слышу, что она там заговаривает про некий индекс счастья. Но мне все кажется, что это все-таки сопряжено с веселящим или каким-нибудь еще допингующим веществом. Нельзя не вспомнить также про ее сына с двумя самыми счастливыми ноздрями, мне кажется, в Российской Федерации. Этот несказанно обогатившийся банкир, которого ну, просто выносили из самолетов, куда, естественно, приезжали службы для того, чтобы зафиксировать этого самого счастливого человека после очередного дебоша. Ну и счастливая Валентина Ивановна в этот момент звонила своим старым знакомым и тоже обещала им порции счастья за то, что они отпустят все-таки слишком счастливого ее сына вот, без протокола переночевать домой. Поэтому, если... Там свой мир, правильно, Мария? Абсолютно. И свой мир и своя реальность, абсолютно. Да, вот если это все резюмировать, то, наверное, как бы вам сказать, это, конечно, альтернативная реальность, которую она пытается создать для того, чтобы развидеть каким-то образом хотя бы на некоторые мгновения настоящую, а настоящая реальность, надо сказать, уже практически добралась, и вот уже, так сказать, попирает их, и вот постепенно им приходится, как шагреневой шкурки-то, съеживаться. Не знаю, насколько печень и дальше будет способна выдерживать все возрастающие дозы счастья, потому что мне кажется, что они попадают в некоторую, как вам сказать, ловушку свою собственную. И таким образом... Все, что они демонстрируют, эту неслаженность полнейшую, включая вот все вами перечисленное, может быть, уже стоит перейти к Патрушеву, потому что там тоже есть свои дозы счастья, о которых мы тоже могли бы поговорить. Он, смотрите, Мария, вы говорите дозы счастья, и он надевает, значит, траурный такой наряд, чтобы все думали, почему же Патрушев скорбит, да, а с Путиным все в порядке или нет. Кстати, на этой неделе очень пристально обращали внимание, много конспирологии рождалось как раз вот по поводу одежды Патрушева, да. Смотрите, дело в том, что Патрушев, не только он, но и его сын, они тоже запойные счастливцы. Понимаете, они счастье находят на дне какой-то там по счету бутылки, там оно спрятано, затаилось, так сказать, от них, и что от сына, что от отца. И вот приходится преодолеть эту дистанцию в несколько цистерн, пока наконец-то наступает кратковременное вот это самое счастье. Поэтому, может быть, конечно, он заблаговременно надел что-то черное и даже упоминал Путина в прошедшем времени. Ну, вероятно, как бы вам сказать, он бы мечтал, может быть, действительно, когда бы он зачитывал некролог, это было бы мгновение счастья, которое он таким образом, видимо, не протрезвев, пытается приблизить. Но дело все в том, что, как бы вам сказать, во-первых, сам он тоже как-то очень подозрительно кашлял, напоминая, наверное, Андропова незадолго до его похорон. Поэтому не знаю уж, насколько бы ему удалось по времени пережить, так сказать, хоронимого или, так скажем, чествуемого им, ну вот, Путина на слайдах, о котором он все больше говорил в прошедшем времени.
Дело все в том, что меня больше всего смутило во во всем этом его выступлении. Во-первых, начнем с того, что медийным он долгое время не был. Как-то раз он ворвался в медийное пространство, когда Путин назначил его директором ФСБ для того, чтобы тот при нулевом путинском рейтинге начал заниматься террористическими атаками против своих же сограждан, и там прогремело несколько трагических взрывов, взрывались дома с мирными жителями, когда они спали, а потом в Рязанской области удалось предотвратить этот очередной их террористический акт, при том, что бдительные жители дома обнаружили в подвале мешки с подозрительным веществом. Там было достаточно людей, которые в состоянии отличить гексоген от сахарного песка, но тем не менее Патрушев ворвался в медийное пространство именно тогда, когда решил пустить под откос все расследование после того, как сорвался очередной террористический акт, когда не удалось его воплотить и увеличить эти реки крови. Вот тогда появился в медийном пространстве Патрушев, который заявил, что, оказывается, то были учения, и в мешках, оказывается, был сахарный песок. Ну вот, с тех пор он достаточно долго, так сказать, не баловал своим появлением россиян. И тут вот действительно устроил, так сказать, бенефис на фоне Мгм. слайдов, где он вспоминал несуществующие высказывания некоторых западных лидеров, то есть это приписываемые этим лидерам западным или даже просто ярким западным личностям. То есть он вступил в такую заочную полемику с Мадлен Олбрайт, с Кондолизой Райс, с Бжезинским, с Далласом, ну, в общем, с целым рядом ярких представителей западной культуры и цивилизации и приписал им какие-то действия или высказывания, которых никогда нельзя было найти ни в устной, ни в письменной форме, поэтому это его такое, знаете, программное выступление, где он страшно восхвалял чекистов и утверждал, что, дескать, им приходится бороться вот с обозначенными некоторыми вот ну, как вам сказать, это даже не то, что ветряная мельница, а просто Пушкин из ненаписанного, как-то так. Поэтому, ну, что вам сказать, кашлял он, конечно, страшно, но самое даже впечатляющее было не то, как он кашлял, а то, как он бессвязно не справлялся с крупным текстом. Как Мгм. известно, Путин тоже плохо справляется с написанным текстом, потому что черепная коробка или те центры, которые должны были отвечать за ну, как бы озвучивание этого крупного текста, они как-то, видимо, со старостью, может быть, с Паркинсоном или с маразмом, как-то они вот как-то Плохо они функционирует. безвременно почили. И поэтому, уже не говоря о том, на которой из вот этих, на каком дне и какой по счету бутылки Патрушев находит свое забытие, то вот хотелось бы отметить, что действительно он демонстрировал, так это ну, он демонстрировал дислексию. Он демонстрировал то, что он не в состоянии справиться с некоторыми словами даже со второй попытки. Не в состоянии отличить внутри предложения главные и, значит, второстепенные составляющие, не мог сделать вывод о том, какое из этих всех из этого набора букв предложение является подлежащим, какой сказуемым, не мог таким же образом выделить главное слово или то есть наиболее пафосную мысль в этом предложении, все больше спотыкался о разнообразные междометия, и таким образом это его бессвязное нытье, потому что по-другому я бы это не могла назвать, оно же еще характеризовалось абсолютной вот этот вот признак такой олигофрении или даже среди имбецилов это часто бывает, это ноющая интонация, когда они после каждого слова делают вот этот какой-то такой способ
значит, читание, считывание вот, написанного текста, хорошо ему знакомого. Ну, конечно, я вам скажу, что это производит дикое впечатление, и в этот момент я сделала предположение, несколько отличающееся от оптимистичного предположения профессора Соловья. Мне показалось, что как раз-таки Патрушева выпустили для того, чтобы он напугал изрядно. Знаете, когда смотришь вот на все, что у них там происходит, абсолютно иррациональное, психопатология, маньяки собрались, причем патентованные, так сказать, с густком. И вот парализовали вроде бы все, остановили время, их уже проклинают все. Конечно, если бы случилось радостное событие, и умер бы не только Путин, но и все, так сказать, вот эти его наперстники, разумеется, мир бы ликовал, я думаю, что не одну неделю. Но вопрос заключается в том, что такой вот, как бы вам сказать, у него же еще прозвище, это даже удивительно, его там троллят, что ли, они его называют не Николаем Платоновичем, а Николаем Сократовичем. Хотя куда было бы, мне кажется, уместнее называть имбециловичем. Но вот он продемонстрировал дислексию, неспособность оценивать или даже гладко читать написанный текст. Видимо, те спичрайтеры, которые Путину заготавливают аналогичные подсказки, они, наверное, выделяют другим цветом, может, подчеркивают 4 раза два важных слова в предложении, потому что он тоже не способен, в принципе, читать сколько-нибудь с выражением. Это удивительно, как, так сказать, мнят себя политиками вот эти нелюди, которые не просто не обладают никакими навыками трибуна, но вообще отказывались за все свое, так сказать, время правления хотя бы раз выступить в форме открытых дебатов с каким-то из своих оппонентов, пускай даже спойлером. То есть настолько не приспособлены они к публичной риторике. До такой степени они, вообще-то говоря, могут только тайно отдавать приказы для того, чтобы взрывать дома, для того, чтобы сеять горе, для того, чтобы развязывать войны, кровопролитные вот эти мясорубки, горе, которое они сейчас сеют в Украине. То есть это же все делают вот те самые нелюди с признаками олигофрении. И вот когда выходит такой вот неспособный хотя бы даже прочитать более-менее складно некоторые наборы букв, то мне кажется, что это делается для того, чтобы все сказали: нет, ну это же еще хуже. То есть мне кажется, что это сделано с этой целью, чтобы испугать, что, может быть, оказывается, может быть, что-то хуже Путина, хотя я так не считаю. Я думаю, что они все на ладан дышат, со всех точек зрения, их собственное здоровье, которые они, безусловно, не щадят, кроме всего прочего, как мы с вами уже обсудили. Оно, как бы это сказать, по слухам, уже тоже трещит по швам. Уже который год по счету некоторые журналисты считают, что Патрушев борется с раком. Вот мне думается, что если бы сказать, что Патрушев это, вообще-то говоря, рак самой Российской Федерации или онкологическое заболевание там, которое пустило, к сожалению, метастазы с тех самых пор, как в 99 году они взрывали собственно, граждан. Вот теперь оно разрослось, конечно, и угрожает, к большому сожалению, уже не только самим себе там внутри России, но и уже миру и больше всего, конечно, соседям. И Украине приходится с вот этим жутким явлением, с этой просто психиатрической клиникой бороться. Причем хочу сказать, что вооруженные силы Украины – это единственная сила в мире, которая готова бескомпромиссно, профессионально, самоотверженно, ежедневно, ежесекундно давать бой этой многоголовой гидре, этому левиафану. Каждый раз, когда мы с вами отвечаем на вот более-менее похожие вопросы, я каждый раз рада, что я имею возможность в эфире еще раз подчеркнуть, что Украина не просит воевать за себя, Украина просит
помочь с вооружением, Украина просит дать ей меч, и тогда бы, конечно, Украина добыла бы еще быстрее победу. И сейчас, когда уже почти сколько, 20, наверное, месяцев с момента полномасштабного вторжения и этой кровопролитнейшей войны происходит на глазах у цивилизованного мира, и все они это видят и знают, конечно, хотелось бы получить всю ту помощь, всю ту номенклатуру вооружения, о которой говорит военно-политическое руководство Украины. В таком случае победа будет добыта гораздо быстрее, и я бы даже сказала, если бы это все вооружение было бы предоставлено раньше или вовремя, то победа была бы уже добыта. Поэтому давайте не лениться. Я прошу наших зрителей, я прошу всех неравнодушных граждан, не только Украины, но и всего мира. Давайте находить вместе социальные сети президента Байдена или канцлера Шольца, всех тех людей, от кого зависит непосредственная поставка того вооружения, которое остро необходимо сейчас. Мы знаем, что у нас успехи, и Украина получила всего лишь, конечно, досадно, всего лишь 20 ракет «Атакамс». Давайте напишем в экс президента Байдена или Пентагона или Белого дома о том, что эти поставки необходимо увеличить, причем как можно быстрее, тем более, что долго говорилось о том, что такая поставка может какую-то там красную линию перейти и привести к каким-то необратимым последствиям. Ну, как видим, никаких последствий с точки зрения эскалации, потому что Россия больше не может сделать хуже, чем она делает. Россия монстр, которая использовала весь свой арсенал. На самом-то деле нет такого просто преступления, я не знаю, в криминальном кодексе, которое бы не было совершено Россией по отношению к Украине за последние вот эти страшные 20 месяцев. Да и раньше, о чем мы говорим, это все началось гораздо раньше. По отношению к Украине в 2014 году, по отношению к Грузии в 2008. По большому счету, я думаю, мир слишком уж долготерпелив. Давно пора давать отпор, и сейчас, я думаю, этот Левиафан в наиболее уязвимом положении находится. Давайте, знаете, иногда очень пафосные слова в начале, столько куража, но теперь надо бы дожать, и дожать побыстрее. Вот, собственно говоря, от чего зависит все то, что мы видим, как бы и анализируем, почему он сделал там то-то, или она сделала еще что-то. Да потому что они плетутся в хвосте событий, потому что они давно потеряли инициативу. Они не знают, что им делать. Проводить им эти, так сказать, псевдовыборы, или что там они, как это называется, в марте 2024 года, для того, чтобы проштамповать вот эти свои проценты, которые они мечтают там выдумать несуществующие поддержки. Потому что, как бы, я вам одно могу сказать, с тех пор, как профессор Соловей заговорил на тему того, что Путин умер, это самый популярный запрос в интернете, во всяком случае в русскоязычном сегменте. Поэтому они все ждут, чтобы Путин сдох. Они все бы, конечно, хотели свергнуть узурпатора, но что-то не спешат, так сказать, ну, как бы это, поучаствовать в процессе свержения, ждут, что это кто-то сделает за них. К сожалению, все время спасения западной цивилизации упало на плечи героических украинцев. Давайте попросим западные страны, еще раз попросим, и будем это делать столько, сколько нужно, ежедневно напоминать о том, что Украину надо достаточно вооружить, чтобы она могла быстрее добыть победу для всего цивилизованного мира, ну и, конечно, в первую очередь для себя, для своих граждан. Знаете, вот сейчас, находясь в Киеве, когда уже по 3 раза тревога в день, по несколько часов, ну, думаю, наверное, разрывает их там в агонии, потому что они не могут предъявить этому потенциальному своему электорату абсолютно ничего. И вот это сейчас тот период, когда, мне кажется, нужно просто дожимать, додавливать. Не дай бог вот так вот, знаете, еще этой пипеточной помощи протянуть, проволочь, как-то это все, вот эти западные партнеры допустят эти события марта, будет ли он или не будет, это отдельный вопрос, потому что, мне кажется, они принимают законы в Государственной Думе, которые предполагают на время военного положения, которые они могут распространить, так сказать, вести где угодно, по любому своему там капризу, и таким образом избавить себя от необходимости проведения этих выборов у себя, там, или так называемых выборов. Но, тем не менее, это все зависит от того, насколько стремительно будет побеждать Украина.
насколько стремительно произойдет это в ближайшие месяцы. И я считаю, что самое время наконец-то дать Украине все, о чем она просит. И тогда я думаю, что не придется нам с вами больше анализировать то, что, в принципе-то, нужно, знаете, скорее вопросы задавать какому-нибудь опытному психиатру, а вовсе не мне, потому что я по косвенным признакам, конечно, вижу эту стремительную деградацию, но для того, чтобы окончательные какие-то давать такие диагнозы, для этого нужно обращаться к специалистам, потому что я считаю, что уже без помощи хорошего опытного психиатра разобрать поведение вот этих, как это сказать, счастливцев с, значит, поставками беспрерывными оптом, как известно, кокаина из Аргентины, значит, тосканских вин для Медведева, вот тоже дипломатической почтой. Уж не знаю, где находят для себя эти цистерны со спиртным, династия Патрушевых, такая династия маньяков целая. Вот, понимаете, для того, чтобы разобрать их поведение, нужны, видимо, хорошие специалисты, наркологи и психиатры. Поэтому я вам настоятельно рекомендую, возьмите у хорошего специалиста интервью на тему их поведения. Кстати, вы вот говорите о том, что не знают, да, еще там эти выборы в марте проводить или не проводить. Не знают ли, ведь также в России прямая линия с Путиным, она состоится до конца года или нет? Точных дат не озвучивают. Есть какие-то лишь там приблизительные, да, середина декабря, там 14 декабря, и это то, что публикуют пропагандистские СМИ со ссылкой на какие-то свои источники. То есть официально этого не озвучивают. Если официально этого не озвучивают, значит, этого можем предположить, что может и не быть, а не может быть почему? Потому что Путину будет неудобно отвечать на некоторые вопросы. И он абсолютно не готов. Правильно, Потому Марина? что он не знает, чем закончится каждый следующий день. Потому что я считаю, что со дня на день будет окончательно прорван вот тот этот, как это сказать, эти зубья, эти клыки, которые там понаставили, так называемые эти линии Суровикина и так далее. Они понимают, что как только это произойдет, это ну, уже развенчанная, так сказать, уже не вторая, или даже, по-моему, 22-я, а черт его знает, какая по счету орка армия, она, конечно, очередной раз продемонстрирует бег злого безволия, который они называют, как это, бегом доброй воли. Так, в общем, я так думаю, что они, ну, как бы вам сказать, понимают, что у них фронт посыпется, армия побежит, это вот орка-армия, как только, ну, буквально еще несколько каких-то успехов будет у украинской армии, при этом для этого, как вы понимаете, любая поставка какого-то важного вооружения, как только это вооружение прибывает на фронт, каждый день может стать вот этим самым, как бы это сказать вам, ну, уже триумфальным ходом к победе. То есть это все зависло только по той, ну, в воздухе, вот этот пузырь, никто не понимает, я имею в виду даже из этих российских политиков, которые, конечно, обыкновенно, когда они раньше были уверены, ну, в каких-то сроках и временах, то они назначали заранее какие-нибудь съезды, на этих вот таких помпезных мероприятиях объявляли о каких-то своих решениях. А тут, посмотрите, по бункерам прячется норное такое, значит, ну, в общем-то, демону, конечно, и правильнее, наверное, в преисподней где-нибудь сидеть. Ну, хорошо было бы, конечно, завершить, так сказать, его и без того существующую потугу, приблизиться поближе к чертям и к демонам подземного мира, но вот осталось еще, конечно, осиновый кол вбить, поэтому что сказать? Атакамсы нужны средства радиоэлектронной борьбы. Вышла статья главнокомандующего с новым перечнем номенклатуры необходимого вооружения. Очень прошу людей, потому что, ну, вы поймите, это сейчас действительно такой момент, когда будет достаточно оружия, и вот, ну, это же видно даже хотя бы по неразберихе, которая происходит, и только, знаете, анализ каких-то футурологов, я бы даже их так назвала, потому что все время они какие-то такие прогнозы дают. Там, где
сами людоеды не знают, что им делать, понимаете? Потому что они сами не понимают, сколько еще, может быть, часов, понимаете, так вот морочить осталось голову своим собственным там обывателям или даже, лучше сказать, заложникам. А потом, как только это начнется, я считаю, что это будет схлопываться как карточный домик. Начнется, скорее всего, процесс по дезинтеграции этого монстра, этой тюрьмы народов. Скорее всего, то, что недопроизошло в 90-е годы, когда, просто вот, понимаете, они не дали всем тем, кто хотел этой независимости, ее получить. То есть кто успел, конечно, 15 республик, уже большой прогресс. Но вы же понимаете прекрасно, что Северный Кавказ мечтает избавиться от этого кирзового сапога оккупации на своей земле тоже. Поэтому таких ждущих этого часа X очень много. Надо только, конечно же, нам вот сейчас дожать, объединиться. Почему я утверждаю, что это даст эффект, если мы не будем лениться и каждый день что-то писать и говорить? YouTube это мощный тоже, очень мощный рычаг. Я считаю, что это, знаете, в отличие от СМИ, которые могут быть кому-то принадлежащими, могут, в конце концов, обслуживать даже кого-то, это тоже такое бывает, то YouTube, это, я бы даже назвала это ютубериат. Это новое средство, в общем-то, наверное, пятая власть, может быть, даже так сказать правильно. Потому что каждый гражданин в состоянии просто, в конце концов, зарегистрироваться и начать немедленно какой-то интересный стрим. Чем больше будет публичности, и чем больше мы будем в публичном пространстве требовать вооружить Украину, тем быстрее все эти политики, которые в конце концов зависят, они все хотят переизбираться, они не хотят терять репутацию, они хотят быть на гребне, так сказать, волны, и для них очень важно быть, так сказать, актуальными, то есть отвечать на существующие запросы. Поэтому надо сделать все для того, чтобы запрос «вооружите Украину быстрее» поднимался как можно выше по количеству поддерживающих. Как только у нас будут ежедневные вот эти запросы на все эксы, всех важных политиков, от которых сегодня зависит каждое решение, каждый раз, когда мы читаем что-то, что нужно Украине, вот новые появляются данные от военно-политического руководства, нужно тут же потратить 1 минуту своего времени, поддержать это требование или эту просьбу там, куда эта просьба направлена. Как только будет массовость этих запросов, минута времени, то, конечно, придется с этим считаться. И таким образом мы быстрее сорвем этот амбарный замок с петель и получим все то вооружение, которого предостаточно. Например, в Соединенных Штатах оно просто пылится на консервации. Это, понимаете, это квадратные километры, это десятки тысяч единиц этой техники, понимаете? Это то, что было когда-то создано на деньги предыдущих поколений налогоплательщиков. Не выйдет ли так, что это уже устаревающее по меркам американского прогресса вооружение и вовсе не будет использовано, потому что они же новое вооружение каждый фактически день производят. В таком случае зачем же дедушки и бабушки наших уважаемых партнеров и друзей из Соединенных Штатов Америки, которые очень нам с этим хотят помочь, но зачем же тогда их дедушки и бабушки тратили столько сил, денег и времени на создание того вооружения, которое сейчас лежит и пылится на консервации, потому что сейчас день битвы, вот он тот бой, к которому десятилетиями, во всяком случае на словах-то уж точно, готовилась, в общем-то, основная военная доктрина Соединенных Штатов. То вот же он этот день, вот же этот момент. Так давайте поможем, пускай некоторым нерешительным политикам, наконец принять это единственно верное решение, вооружить Украину, и будем вместе праздновать победу. Кстати, отмечу нашим зрителям, вы постоянно на этом акцентируете внимание, что даже вот 1 минута, которую может сегодня уже конкретный человек потратить, она действительно дает результаты. Благодарю вас за то, что
неустанно напоминаете, кстати, не только в наших эфирах, во всех эфирах, я слежу за ними. Вот. Ну, еще несколько тем у меня есть, которые не хочу также откладывать, вот о боязни, да, этих всех кремлевских элит, кремлевской верхушки. Своего рода сеанс экзорцизма постоянно Пугачева проводит, когда она приезжает, да, пусть там с однодневным визитом в Россию, но приезжает. Ее кто-то персонально боится в Кремле? Вот откуда столько грязи, столько вот этой вот, знаете, ну, абсолютно диких публикаций, которыми сопровождается потом этот визит. Кстати, вот Алла Пугачева в Инстаграме даже вот отреагировала на все эти стрелы своих злопыхателей после ее последней этой поездки. Персонально кто-то боится? Кому она представляет самую большую угрозу? Знаете, когда восходит солнце, мне кажется, электрические лампы на улицах гаснут. Поэтому они тоже плетутся в хвосте. Что им делать? Каждым приездом, каждым шагом, каждым жестом Алла Борисовна демонстрирует, насколько она популярна, что бы о ней ни говорила российская пропаганда, среди россиян. То есть в этот момент меркнут все остальные. Сколько бы они ни старались, зло паразитируя на образах, созданных в нацистской Германии, ну, так сказать, ретранслировать или воспроизводить нечто подобное в виде шамана, или какие-то там, знаете, усопшие, но вовремя не похороненные мумии, там такие тоже какие-то вот есть, как бы это сказать, зомби. Ну, можно привести в пример, конечно, каких-то особенно отличающихся, там, какую-нибудь, может, Долину или Бабкину, или еще вот каких-то таких. Ну, Бабкин — это кентавр, конечно, несколько иное, но тем не менее, они все меркнут, интерес к ним теряется. При том, что они рвутся как-то проявиться еще более омерзительно, еще больше высказаться. Они, не зная устали, лезут на все эти эфиры, а Алле Пугачевой достаточно одним днем поехать туда и сразу же уехать, чтобы все забыли обо всех вот этих, так сказать, искусственных лампочках на улицах. И, естественно, заговорили об Алле Пугачевой. Ну, разумеется, что это есть для нее и оберег в том числе, хотя я в какой-то степени, ну, что-то запереживала, когда она решилась на такую поездку. Ну, я рада, что, во всяком случае, Алла Пугачева уже оттуда уехала, потому что как-то спокойнее, когда все-таки она не в Мордоре лично мне. Ну и мало ли какие у нее были планы, что она делала, значит, было что-то очень важное для нее. В прошлый раз, как ни странно, она приезжала на похороны Юдашкина. А вы знаете, Юдашкин — это же какой-то очень такой дальний, получается, можно даже так сказать, наверное, родственник, потому что мой племянник Петя женат на его Юдашкина дочери Галине. Сейчас эта семья изо всех сил старается пускать пыль в глаза потенциальным инвесторам, даже выставляется на ВДНХ, там теперь ну, главный павильон, так сказать, еще сталинского времени. Тогда еще Сталин задумал это как буквально главный съемочный павильон какого-нибудь Мосфильма или киностудии имени Горького. Ну вот они идут по этой же проторенной стезе, и поэтому там, видимо, решили продемонстрировать, ну, как это сказать, очередной симулятор. То есть несуществующее достижение, в том числе несколько, значит, старых лекал из дома моды Юдашкина, и теперь они изо всех сил стараются этот абсолютно убыточный, прогорающий, это уже бизнесом не назвать, это так, было царедворство. Оно было все на этом царедворстве основано. То есть пока Валентин ходил по нужным, так сказать,
компаниям или приглашал их к себе, выгуливал и выкладывал каждую прядку на башке у Светланы Винник, это жена, хваткая Матрона, так сказать, Медведева. Ну вот до тех пор, конечно, удавалось как-то, видимо, перекредитовываться или находить безумцев, которые ради того, чтобы пообщаться с кем-то из круга, так сказать, с которым заделаны эти все связи, были готовы опрометчиво, так сказать, тратить какие-то вот большие суммы. Но теперь, конечно, они находятся в каком-то очень таком зыбком положении. Уж не знаю, найдутся ли такие недальновидные слепцы, которые не увидят реальной картины, реального положения дел, позарятся на этот выставленный на продажу, так сказать, дом без моды. Ну вот, возможно, конечно, что все бы и рады видеть Аллу. Думаю, что, не знаю, может, по старой памяти надеялись многие, что она и туда приедет, на какой-нибудь павильон или еще куда-то. Мне кажется, ее заманивали во все стороны. Но вы же видите, Алла молодец, она еще и во времена советской власти такой давала отпор. Умела сражаться с еще более зубастой системой. Поэтому мне кажется, что она просто решила какие-то свои дела и, ну, с Валентином, хоть она и дружила, но думаю, что она отдала ему последнюю дань памяти на его похоронах, и мне что-то кажется, что она не намерена участвовать вот в этом пускании пыли в глаза потенциальным инвесторам этого дома. Мария, я благодарю вас, как всегда, за интересную беседу, за то, что находите в своем графике возможность присоединяться к нашим стримам. Всегда вас рада видеть на канале сейчас. И до скорых встреч. До свидання. Марія Максакова була разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів, будь ласка, підтримуйте це відео своїми лайками, коментарями. Ну і не забувайте підписуватися як на YouTube канал «Сейчас», так і на YouTube канал Марії Максакової, де знайдете так само багато важливої і цікавої інформації. Гарно вам дякую, завжди рада вас бачити.